Здравствуйте. На телеканале «Сигма» время новостей. В студии Оксана Гринько в эфире информационная программа «Зеркало». Смотрите сегодня в нашем выпуске. В защиту детства и детей в Мариуполе с рабочим визитом побывал уполномоченный президента Украины по правам ребенка Юрий Павленко. Достойные награды. Сегодня в городе в 15 раз чествовали победители конкурса «Мариупольская башня». Белые воротнички взялись за лопаты. На комбинате «Азовсталь» к 80-летию предприятия заложили аллею славы. Самый сильный человек Украины, мариуполец Александр Лашин, стал бронзовым призером Кубка мира по богатырским играм. А сейчас об этих и других событиях подробнее. В Мариуполе с рабочим визитом побывал уполномоченный президента Украины по правам ребенка. Юрий Павленко успел вручить ключи от новой квартиры для детского дома семейного типа, побывать в центре опеки, провести там рабочее совещание по вопросам усыновления, пообщаться с руководством города и молодежью. Не оставил без внимания и скандал с ученицами 43-й Мариупольской школы. Все подробности в сюжете Ольги Бахаревой. Уполномоченного президента Украины по правам ребенка по традиции встречают хлебом солью. Первый пункт программы – Писарева, 28. Сегодня там вручают квартиру детскому дому семейного типа Лариса Запорожченко. Это одна из шести квартир, которые город купил для детских домов семейного типа. Девять детей вместе с мамой будут жить в просторной трехкомнатной квартире на 14 этаже. Вы сегодня получаете новую оселю, в которой... Я переконаний, ви ви отримуєте трошки більше щастя. Тому хай тут лунають ваші усмішки. Ну і сльози теж трошки будуть, але знову ж таки, теж від щастя. В цьому домі ще чотири квартири приобретені для сім'ї, де п'ять і більше дітей. І ми цю програму, Юрій Алексійович, будемо реалізовувати і в текущому році в наших планах. приобретать и далее квартиры и создавать все условия для многодетных семей. Добрый путь, дорогие друзья! Потом была небольшая экскурсия. Дети показали, где их кровати, рассказали, что теперь у каждого есть свой собственный письменный стол. Подарили Юрию Павленко рисунок, а потом усадили гостя за стол. А мама девятерых детей рассказала, установила первого ребенка в 2006 году. Последние трое детей у нее появились в январе этого года. Младшей Вероники всего три, а старших дочерей Лариса уже выдала замуж. Теперь планируют взять в семью еще ребенка и, может, ни одного. На радар свыше все-таки, не наверное, а точно. И когда эти детки подходили и спрашивали, да не моя мама, это не за мной пришла. Вот это очень, будем говорить, трогает. И поэтому решили, что, наверное, и за ними пришла. После чаепития визит в Центр опеки гостя заинтересовал вопрос, почему детвору из этого детского дома чаще усыновляют иностранцы, а не наши граждане. По всей Украине, отметил Юрий Павленко, ситуация противоположная. В минулому році 19 було усиновлень іноземцями, 15 усиновлень було українськими громадянами. Це при тому, що в масштабах країни 2016 дітей усиновили українські громадяни, 800 іноземні громадяни. Тобто розуміємо, що це якась неприродна ситуація. Обов'язково ми виявимо причину. Уже в беседе с Юрием Павленко воспитанники центра опеки начали защищать свой детский дом. Мол, дети знакомятся с иностранными родителями, и сами решают, хотят ли ехать с ними за границу. На что высокий гость ответил: в прошлом году в Мариуполе установили 93 ребенка. 62 из них иностранцы. При этом в Украине каждая пятая семья не может иметь детей. И приоритеты в установлении должны отдаваться нашим украинским родителям. В стране уже создано около 5000 домов семейного типа. Все больше малышей и подростков находят пап и мам украинцев. В стенах интернатов сейчас осталось 14 тысяч детей. И эту цифру вообще нужно свести к нулю, говорит Юрий Павленко. К слову, в этом помогает Фонд развития Украины. Там как раз реализуют проект «Сиротству нет». На всеукраинском портале национального усыновления размещают фотографии детей, готовых к усыновлению, в том числе и из центра опеки. И буквально вчера уехала съемочная группа наша отсюда, которая отсняла всех детей, которые подлежат усыновлению. Мы считаем, и учитель фонда Ринат Ахметов считает, что неприемлемо, когда дети живут в интернатных учреждениях. Весь мир идет по пути развития семейных форм воспитания. К сожалению, все специалисты давно признали, что интернатная система себя жила, и она очень травматична для ребенка. Еще одна тема, которую затронул в ходе своего визита Юрий Павленко – детское насилие, когда ученицы 43-й школы издевались над своей бывшей подругой. По его словам, в этой истории есть и вина взрослых – родителей, педагогов, работников социальных служб, милиционеров. Тому я вважаю, что проводя числитство, необходимо обязательно враховывать долю вины каждого дорослого в том вчинку, который сделали дети. А потом делегация отправилась на рабочее совещание в городскую администрацию. Там вернулись к вопросам установления. Досягнута домовленность с благодейным фондом развития Украины про проведение навчання потенциальных приемных батьков и батьков выхователей детских будинків семейного типа. Уже 26 квітня наши приемные батьки та батьки-вихователі візьмуть участь у групі взаємодопомоги у місті Донецьку. Обсуждали также, как в Мариуполе реализуются социальные инициативы президента в сфере защиты прав ребенка. Городской голова рассказал, проблемы с нехваткой мест в детских садах в Мариуполе нет. Более того, планируют создать еще 365 новых мест. 3000 детей летом оздоровились в профильных центрах. 75% подростков занимаются во внешкольных кружках и клубах. Юрия Павленко цифры порадовали. Эти показатели вдвое выше, чем по Украине. Но работу чиновников и педагогов уполномоченный президент Предложила оценивать не по цифрам в отчетах, а по судьбам детей. Ольга Бахарева, Евгений Воробьев. Информационная программа Зеркало. Промышленные гиганты, небольшие фирмы, частные предприниматели, общественные организации, средства массовой информации. Все они трудятся на благо Мариуполя и заслуживают признания. Сегодня в 15-й раз в городе чествовали победители конкурса Мариупольская башня. В этом году дизайн награды изменился, добавились и новые номинации. Но неизменным осталась главная цель конкурса – поддержать и популяризировать труд местных товаропроизводителей. Тему продолжит Ольга Беспалова. Теперь она такая. В этом году дизайн Мариупольской башни изменился. Вместо статуэтки – барельеф, символ вложенных в развитие города сил и средств. Мариуполь – это ваш город. Будущее нашего города за вами, уважаемые друзья. В целом этот конкурс набирает обороты. Все больше и больше желающих участвовать в нем, несмотря на то, что кризис продолжается. Тем не менее, мы все же видим перспективу и сохраняем оптимизм на будущее в нашей работе. В этом году в конкурс ввели четыре новые номинации. Среди них и за высокие достижения в сфере социальной защиты. Неудивительно, что эта награда досталась металлургическим гигантам Мариуполя. На решение социальных проблем города два комбината «Азовсталь» и имени Ильича выделили более 20 миллионов гривен. Вот это событие, которое было у нас в начале текущего года, подписание четырехстороннего соглашения о социальном сотрудничестве между двумя комбинатами, громадой Мариуполя и Метинвестом, это есть ну, самое важное событие, по ему, моему мнению, в, в разрезе нескольких лет назад или нескольких лет вперед. И мы должны понимать, что это не просто какой-то формальный документ, это реальный план действий нашего вклада, вклада всего Метинвеста в будущее Мариуполя, в его теперешнее состояние. И дальнейшее наше сотрудничество, я думаю, будет еще более плодотворным. В связи с тем, что на сегодняшний день объединились усилия комбината Ильича, комбината Азовсталь и группы Метинвест, понимая ту ответственность, которая сегодня стоит перед нами, мы впредь будем вкладывать усилия, вкладывать финансы, вкладывать наши возможности и заботу в поддержание социальной сферы города, и помощи э, населению города. Спасибо за награду. За свои башни в других номинациях в этот раз боролись более полусотни предприятий. Достались они только самым лучшим, тем, кто создавал новые рабочие места, развивал в Мариуполе благотворительные проекты, чем-то удивил, привлек в наш город инвесторов и приложил максимум усилий для развития экономики города. Ольга Беспалова, Алексей Андреев, информационная программа «Зеркало». 80 лет, 80 молодых деревьев, 80 пар рабочих рук. К юбилею, который 12 августа этого года отметит комбинат Азовсталь, его сотрудники заложили на территории предприятия «Аллею славы». Насколько успешно металлурги справились с работой садоводов и кому посвящают этот символический зеленый островок, расскажут наши азовстальские коллеги. Отдать дань уважения завстальцам, которые в свое время строили завод, восстанавливали его после войны, а также сделали весомый вклад в его развитие, собралось символичное количество сотрудников комбината – 80 человек. Среди них – директора по направлениям, главные специалисты, начальники цехов, председатели цеховых профсоюзных комитетов, а также представители общественных организаций комбината. Слава Азовсталина состоит в труде, в труде человеческом, потому что все, что создано, это создано человеческим трудом многими поколениями азовстальцев. Это хорошая традиция. Я думаю, что последующее поколение будет развивать ее. Несмотря на то, что многие из тех, кто принимал участие в высадке деревьев, большую часть своей трудовой жизни посвятили работе на металлургическом производстве, опыта в садоводстве им не занимать. Я вырос в поселке в рабочем. Для меня это работа деревья, уборка личного ну, двора в своем доме. Все это пригодилось. Для высадки саженцев была определена территория, закрепленная за толстолистовым цехом возле памятного знака «Танк». Работники ТЛЦ не скрывали радости, ведь «Аллея славы» теперь будет находиться рядом с их подразделением. Я очень счастлив, потому что я работаю э, рядышком, и цех расположен рядом с этой аллеей. Ну, будем так говорить, что... Э, это очень хорошо, что на протяжении вот всего времени наше руководство все-таки заботится о том, чтобы и комбинат озеленил сам по себе с приходом весны. Ну и, естественно, и люди, которые работают здесь, они будут видеть, что... Это делается нашими руками, это делается для нас и для потомков. Увековечил славу азовстальцев и генеральный директор комбината Энвердский Тишвили. Энвир Амаревич признался, что за свою жизнь высадил не одно дерево. Если считать в общем и целом за всю свою жизнь, ну, наверное, это юбилейное седьмое дерево. Если уже, так сказать, все посчитать с детского возраста, когда я был пионером, октябренком садил какие-то деревья, потом пионером, ну, а потом уже как бы свои собственные на участке, и вот сейчас здесь. Седьмое семь – это счастливое число. По словам первого руководителя, это не последнее мероприятие по благоустройству и озеленению комбината. Впереди у Азовстали грандиозные планы. Уже в ближайшее время на территории предприятия будет еще одна новая зеленая зона на месте выведенных из эксплуатации коксовых батарей. Мы планируем и есть проект разбития большой парковой зоны внутри Коксахима для того, чтобы люди, которые работают у нас на Заустале, в частности на коксохимическом производстве, всегда имели эти возможность увидеть, где-то посидеть, отдохнуть, ожидать кого-то, то есть проводить какие-то массовые мероприятия, Встречи, там митинги с коллективом, если на это потребуется. То есть у нас будет всегда красивая, ухоженная территория. Каждому высаженному на аллее славы саженцу было присвоено имя. В конце акции все участники мероприятия повесили на деревья символичные ленточки с названиями своих подразделений. А в поселке Сартана сегодня появилась аллея первоклассников. Молоденькие деревца садили те, для кого 1 сентября зазвенит самый первый звонок. Кроме высадки деревьев, в поселке наводили и чистоту. Где и кто видела Яна Миронченко. Люба дорого смотреть. Дети, их родители, преподаватели и просто неравнодушные люди наводят порядок и чистоту на территории школы номер 8 в поселке Сартана. На наших глазах происходит знаменательное событие. Первое дерево нашей будущей аллеи первоклассников сейчас будет заложено. Эти ребята еще не знают, что такое школа, но уже помогают ей стать самой красивой. Высаживают деревья. В эту пока еще маленькую березовую рощицу будут ходить каждый день, обещают малыши. Когда в школу пойдешь, ты будешь приходить к этому деревцу и смотреть, как оно растет? Буду. Я запомнил, какое дерево я посадил и буду. И буду приходить за ним ухаживать. Каждый день будешь приходить? И поливать? Да. На подхвате у будущих первоклашек не только их родители помогают заложить новую аллею и ребята постарше. Вышли все, чтобы помочь нашим будущим первоклассникам высадить эту прекрасную аллею, чтобы они помнили этот день в своей жизни. Поддерживали всячески нашу школу. Выбирают не только улицы возле школы, наводят порядок во всем поселке. Причем не первый день, рассказывает поселковый голова Степан Махсма. Мы выполнили высадку деревьев. Порядка 280 деревьев мы уже высадили: кустарники, цветы на памятниках, в парковой зоне, на аллее. Вот. Ну и также планируем мероприятия дальше по озеленению и по улучшению окружающей среды. Принимают участие в благоустройстве поселка все от мало до велика. Активную позицию занимают местные предприниматели, работники самых различных структур. Помогает и депутат городского совета. Ну, всегда мы брали старших, пример. я думаю, дети сейчас берут. Все, что делают старшие, они стараются, чтобы делать то же самое. Причем это дело хорошее, полезное для всех. Яна Миронченко, Виктор Дедов, информационная программа «Зеркало». Появились новые деревца и в сквере Красной Азовской флотилии. Здесь руку к озеленению приложили мариупольские транспортники. Работники двух крупнейших предприятий перевозчиков высадили 80 лип. Этот сквер находится в поселке Моряков, в одном из отдаленных уголков города, но тем не менее пользуется огромной популярностью у горожан. Ежедневно сюда приходят и мамы с детьми, и школьники, и пенсионеры, приезжают молодожены. Поэтому автоперевозчики надеются, что их труд даром не пропадет. Люди будут следить за деревцами Сами и беречь их. Хотелось бы, чтобы эти деревья было как память о тех наших благих намерениях, которые мы сегодня действительно с хорошим настроением, с хорошим намерением были высажены на эти деревья. Хотелось бы, чтобы они все принялись, все росли, все росли. Ну и самое главное, чтобы их не повыдергивали. Они остались, кажется, как память, что это посадили два предприятия Мариуполь авто и Морвей. Обычные школьники тоже могут разрабатывать серьезные научные проекты. Решили во второй гимназии целую неделю учащиеся разных классов показывали, на что способны. Математика, литература, психология, предметы самые разные. Об итогах гимназической недели науки в сюжете Ольги Беспаловой. Вот они, будущее нашего города и нашей страны. Ребята талантливые и способные. Они умеют мыслить и могут доказать свою точку зрения. Это глубже, чем изучение школьного предмета. Это не просто реферативное. Тут творчество, тут исследование, тут Наработки различные ребята представляли очень интересные работы. Владик у папы силен в математике. Учится он в шестом классе, но не побоялся вступить в интеллектуальную борьбу со взрослыми ребятами. И тему выбрал очень серьезную. Меня очень интересует наука математика. Я очень как бы ее люблю. Я очень заинтересовался и решил написать ну, научную работу по теме софизма и парадоксов математики. Ну, софизм это вообще с греческого языка уловка, ухищрение, выдумка и парадокс тоже, как нелепость или абсурд заведомая. И я решила рассказать подробно, какие ошибки могут быть допущены, как не, как не ошибиться в софизмах и парадоксах. А Ян уже десятиклассник. Опыт участия в подобных проектах у парня есть. Его привлекают гуманитарные науки. А на неделе науки он презентовал свои наработки по теме «Эволюция повести и романа конца 19 и начала 20 веков». Анализировал труды украинских классиков. А его труды оценили педагоги и присудили парню второе место. Просто нужно быть уверенным в своих силах, прежде всего. Также много опыта для этого нужно. Много тренироваться, выступать перед зеркалом, перед там, родителями, чтобы сначала закалить, закалиться там, а потом уже выйти на школу, а сейчас район, это уже совсем другой опыт будет. Уже во вторник авторы лучших работ будут защищать честь гимназии на районной конференции, а там и до Малой Академии наук рукой подать. Ольга Беспалова, Алексей Андреев, информационная программа «Зеркало». И в новостях спорта Александр Лашин стал бронзовым призером Кубка Мира по богатырским играм. В рамках соревнований, которые проходили в Ташкенте, Мариупольский атлет успешно выступил и в Кубке мира по масс-рестлингу, завершив силовое противостояние на третьем месте. Кубок мира по богатырским играм – это первые в этом году серьезные старты для стронгменов. В столицу Узбекистана приехали 12 атлетов. Им предстояло пройти силовой марафон из шести богатырских упражнений. Украину представлял мариуполец Александр Лашин. Он успешно преодолел первые три испытания и закрепился на втором месте. Но в четвертом упражнении мариуполец получил травму ключицы. И в четвертом упражнении вот у меня прострел был в ключице на десятом разе тяги. И, конечно, вот тяга меня немного подвела. Ну, в принципе, мое нелюбимое упражнение. Еще плюс она была очень тяжелая. Травма подвела. Я улетел на третье место. Далее было самое трудное испытание. Эстафета. Ее до конца прошли не все. Александр Лашин тоже не добрался до финиша. А завершал спор за места на пьедестале и призовые алмазы масс-рестлинг. Перетягивание палки для мариупольского богатыря с учетом травмы завершилось успешным. Он стал третьим. Повезло вдвойне. Я еще умудрился в масс-рестлинге занять третье место, получить якутский бриллиант. Тройку награждали бриллиантами. И по сумме с шести упражнений занял третье место. Серебро завоевал поляк Рафаэль Кабыльяш, а победителем стал узбек Сергей Трубицин. В мае Александр Лашин планирует выступить на богатырских играх в Москве. Затем отправится в Польшу, а потом поедет в Якутию, где пройдет очередной этап Кубка мира по масс-рестлингу. Борис Яковенко, Виктор Дедов, Франционная программа «Зеркало». На сегодня это вся информация. Я желаю вам только хороших новостей. Берегите себя. До свидания.